Ребята, всем привет. Что-то брякало спереди у меня здесь. Оказывается, колодки. Когда колодки ставил, были вот одеты такие металлические эти. Как, не знаю, типа запластмассенные или что, вот сверху как-то резинка или что. Видимо, колодки маленько подсносились, они не лезли с ними. И теперь начало брякать. Теперь буду снимать и назад их одевать. Но желательно их вообще, наверное, не снимать. Но у меня не залазили они почему-то. Откручиваю суппорт. Я уже его открутил предварительно. Будем в сторону. Суппорт я разрабатывал в прошлый раз. Сейчас одеваем просто назад эту ионную защиту, как говорится, чтобы она не брякала. Одевается легко. У нее есть стопорки такие. Вот она не будет ходить. Колодки хорошие, не сточились. Не скрипят. Аккуратно их таскиваем. Ставим назад ионную защиту ихнюю. Тем самым уберу бряканье передней подвески. Неприятно ехать по гребену, по щебню, где-то едешь, эти кочки, и она едет, бряк, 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 стучит что-то. Суппортая раз. Это разрабатывал. Ходят мягенько, аккуратно. Прежде чем их вставить, колодки чуть-чуть развел, сразу задавил маленько поршеньки вовнутрь, чтобы было лучше ставить. У меня здесь все смазано. Направляющие. Тем самым уберу бряканье. То все пересмотрел, нигде ничего не брякает.
Все будет плотничком. Разработается. Все закручиваем назад, направляющие суппорта. Так что как-то так, ребята. Вот из-за вот таких вот штуковин на колодках, когда новые покупал, стояли, думаю, зачем они стоят, раньше не было таких. Ну, не замечал. Это Паджеро 2. Поставил вот обратно, ну, думаю, что они вот и специально и стояли, что как они как жестянка покрытая каким-то покрытием, видимо, что специально вот она и не брякала. Они вот чуть-чуть подсточились, как бы свободный ход, и вот едешь по щебенке, она брякает. Поставил их на место, ну вот теперь не должно брякать. Также делаем вторую сторону.